Шкаф вокруг камина. Это коридор в квартире в районе Бутово, 2023 год. Поехали. Стеллаж, все внешние элементы МДФ эмаль. Здесь установлена доборная планка. И здесь, для того, чтобы фасад открывался. Фасады классической формы МДФ эмаль. Задний ЛДС Пегер. Розетки установлены при монтаже. Стекло в алюминиевой рамке золотистого цвета. Стекло без зеленого оттенка. Это осветленное стекло OptiLight. Фасады на типон и петли блюм. Камин. Внизу распашной фасад, петли с доводчиком. Здесь две фальш-боковины. Отсюда открытые полки. Здесь фасад распашной, пока без ручки. Вот такой большой красивый декоративный элемент. Павел Садов, мастерская мебель лавка. Подпишитесь, напишите что-нибудь нам и присылайте ваш проект на расчет. Мы обязательно сделаем так же круто, но именно для вас, по вашему запросу. Все, до встречи, пока.